Ребята, всем привет! Это турбочист Алекс. Собственно, сыновья за кадром. Сегодня у нас замечательное 13 апреля. У нас осмотр, вернее не осмотр, осмотр-то мы уже делали. У нас сегодня установка стекла и осмотр, ну да, именно осмотр будет трубы на бане, узла прохода трубы на бане. Вот, оценка работоспособности и противопожарной защиты и в принципе противопожарной безопасности, пожарной безопасности на бане, именно на трубе, именно на узлах прохода и самой печи. Вот такая вот сегодня у нас работа предстоит. Ну и, наверное, там все будет на объекте, увидим.